отравлю соперницу вином, с какой-нибудь бесхитростной отравой. Я главная, и я имею право. И пусть все происходит, как в кино. Нет, я ее не насмерть отравлю. Я просто замолчать ее заставлю. Закрою этот тонкий рот, как ставню, чтоб не сумела вымолвить «люблю». И чтоб надолго челюсти свело за то, что покушалась на чужое. Мое, неразделяемо святое, светило, откровение, божество. Я отравлю соперницу стихом, но что-то не заладилось сегодня. Наверное, набито преисподнее. Что ж, станет меньше там одним грехом. И тот, кто до конца готов идти, перекреститесь трижды, чтоб не сглазить. Цветов от увядания в хрупкой вазе не уберечь. Так что уж про любовь.